So you're in Donetsk, we know, in eastern Ukraine, Phil, and we've been hearing these reports about gunfire and explosions near the crash site. You were there earlier, and I understand you heard mortar fire yourself? Yeah, Christy, we did. It was mortar fire, some form of artillery fire, indirect fire, something like that. It was in the near distance, certainly very audible from where we were directly at the crash site itself. And just another reminder that this accident, this terrible tragedy, has taken place within a war zone, within an ongoing conflict area, and it is yet another complication in trying to get the people and the resources that are so desperately needed to that area to recover bodies and find out precisely what happened. Рядом дома все посечены. Здесь пятиэтажка, кирпичный дом, весь посеченный. Здесь стекол нигде, ничего нету. Куда это смотрит власть? Какая это власть? Что вы делаете? Если вы воюете, так я не понимаю, что дальше делать? Куда людям убегать? Вот это вот подарки от конфетного босса нам летят. Смотрите, от конфетного босса летят нам. Скажите, пожалуйста, а ночью тихо будет? А какие здания вокруг? Школа вот рядом. Детский сад. Потом детский сад. А школа где? Школа вот рядом. Тут 10 метров до нее. Туда тоже попали? Говорят, попали, мы не видели. Попала, да? Попала. Ну, сейчас пойдем. Нет, это не Туманяна. Туманяна, номер дома. А, номер 71. 71-я школа, да? Да. Это твоя школа? Моя, да, моя. Ага. Бомба прилетела туда, да? Ну да. А школа адрес не Туманяна. Говорили, что Воронка. Нарвская, по-моему. Просто вчера у нас было шумно. А ты далеко был? Я? Дома мы были. Я дома был. Угу. Нет. Как раз возле открытого окна было. Понятно. Ну, вчера тоже бабка, но было не так страшно. Да. А сегодня? Вот сколько? Где-то час дня, да? Бедная школа просто. Это очень серьезно. Thank you.
Так давайте. Падла, Порошенко, снимаешь ты. Падла, чтоб ты сдох. Хуйло, самое настоящее. Не вырезай. Вырезай. Боинг только уже сутки. Сюда, детей, внуков сюда надо, Порошенко. Когда этот Боинг? Ублюдки. У них только один Боинг на уме. А то, что наши дети, мы мирные там жители, мы хотим мира. А Россия приехали. Самолет несчастный, тут сотни гибло. У меня вон квартира, первый этаж, второй. Соседи, все вылетело. Пойдите посмотрите. Почему? Скажите мне, почему? Потому что я хочу говорить на русском. Okay, I'm glad to have this opportunity to meet you from Luhansk Television. Я очень рад имел эту возможность. We're here to report of how the city is shelling by grenades and mortars. We are here to tell the story about how it's civilian areas, apartments, small houses, people who is not involved in the war as such. We take reports, we find out what is in the area, so no one can say it's shelled here because there's military facilities or military installations in the neighborhood. These reports goes every day to Kiev. In Kiev they collect all information and forward them to Vienna, and then all 57 member states, including Ukraine, including Russia, including the USA, will be informed, and someone will have to answer why this, why are we shelling private areas, private accommodation? What's the reason? We know that hundreds of people has been killed during the last 1.5 months. We know of even more hundreds have been injured. That's why it's so important we are here and stay here. The only one who can stop this fighting is politicians. We try, OSCE try on a higher level than ours to bring those partners together in the hope that there could be a ceasefire and in the final peace for everyone. So we hope for the understanding of the people of Luhansk that it's so important we are here, although we can't stop the war or we can't help the people, but we can report to the world, to the international society, what is going on. И сейчас это трудно поверить, что это случилось. Что это было так и сейчас. And then because someone felt that they have to show force, then they pay the price. И кто-нибудь только принял решение, стрелял, и сейчас она ни в чем не виновата. She's not guilty. Okay. She was probably not guilty of anything. No. She looked like a terrorist. Она похожа на террориста. Вот так ахнул. Вот этот диван у нас был. Убрали этот телевизор. Важно стоял. Ну тут ремонт вот делали. Нам помогли. Проходите, смотрите. Даже соседняя квартира была. Это соседняя квартира. В него. Вот это вот проем сюда снаряд летел, и, наверное, вот воронка. В подвал я ходил, плита цвет. Мы спрятали скопы сюда вот. А вот разрушилось строение, вот забор, окна повыбивало, здесь вот все разрушено. Чего же сразу, это три залпа было одинаково. Да, они вот один, второй и третий. Минометный был огонь, он слышно был этот свист. А потом, когда уже встали после третьего, видим здесь дым. А после дым как прошел, раз видим люди, ну видно, что лежат. Люди сюда побежали с рынка, мужики наши пошли сюда, смотрели.
сразу скорую стали звонить, вызывать. Девочка молодая, за тортиком вышла. Парень ее там сидел, плакал. Он ее только высадил с машины, она говорит, я сейчас торт куплю, ты меня подождешь. Он туда отъехал, и вот это все случилось. А тут вот, тут вообще страшное место. Здесь мужчина вообще пиво там сидел. Вот там на переходе двое стояло, их сильно повредило. Пожарники продолжают свою работу. Работают они 24 часа в сутки. Вот сейчас отчетливо слышен сигнал. Вот, выстрел. Это истребитель нанес только что удар. Пожарные дальше уезжают на следующее место падения снарядов. Павамина, складское помещение. Горел магазин, склады. Пострадавшие есть? Пострадавших нет. Потому как это было ночью, здесь все разошлись по домам. Приехали утром, ребята все затушили, да, уехали, но и потом где-то... Какой-то был опять очаг возгорания. Такой пожар просто так не затушишь, тем более здесь везде утеплители и все остальное. Ну вот, ребята, спасибо, оперативно приехали. Спасли первый этаж, второй этаж уже спасти было невозможно. Заходите, пожалуйста, вот, пожалуйста, посмотрите, что у нас. Вот сюда попал снаряд. Когда попал? В 10:22. Сегодня. Это я ночью. Вчера ночью в 10:22. 22. Ровно, время точно. 10:22. Вот это взорвался тут это. Загорелся гараж, и потом взорвался вот следующий снаряд, и потом следующий снаряд. Снаряды все стоят по машинах у ребят. И в домах, ну, тут еще не выймали. Все снаряды целы. Только вот где нам теперь жить? Все остатки целы, все сохранены, никуда не девались, все покажем. Ничего не это самое, не утаим. It seems that it's bombing by random. Похоже на случайной бомбежки. It's hitting a house like this, a furniture factory. Factory. Мебельный завод. It's hitting apartment in blocks, and on the ground, as we saw this afternoon, where 8 people were killed. Those people have done anything? Nothing. What we report is facts. What we see, what we find, and we have seen a lot of facts today. Спасибо.